Добрый день, друзья! Еще утро, но я уже переписала, вот варю варю супчик с язычком. С язычком. Язычок, язычок. Так что у меня будет вкусный супчик сегодня. Вчера купила щавелюк. Чавель, петрушку, лучок. И уже переписала: ты шаленеешь, ты посылилась ты посылалась, ой, господи, уже устала, ты посылалась, сегодня буду ноги парить, <свят> делать педикюр сама, потому что моя девушка Татьяна уехала в Израиль к дочери, Приедет этом 10 -го. я не успею, так что как-нибудь сделаю ногти. Вот, переписала, что я думаю, устала. Пока переписала два раза. Ты доминор, ты там на небе... О, давай теперь даем. Там на небе высоко захмарано. Ой, людям Бог, людям доли Бог раздава. Під красивими парами і тебе мені подарував, подарував, ти поселилась у душі і там живеш, думки мої перебираєш, шаленієш, шаленієш. Т'єш, ти поселилась у душі, і там живеш, думки мої перебираєш, шаленієш, У ти ніжності мені несе. ты моим сердцем, сердцем владеешь. Ой, устала уже, ну ничего, послушай.